Здравствуйте, меня зовут Волошиновский Владимир Михайлович. Я работаю в селе Большая Выска Маловысовского района Кировградской области, головой фермерского хозяйства, которые расположены на большевистских землях. Село Большая Выска находится в Маловысовском районе, от ворота района. Очень давних времен славится своими земледельцами. Пример к тому, что в советское время, в 1956 году за выращивание зимой пшеницы на территории Большевыски было за один год присвоено звание Героя социалистического труда 17 человеком труженикам села за один год. Такого история, так, Таких результатов не видела ни в одном селе всего бывшего Советского Союза. Вот здесь, здесь живут и работают люди, которые любят и умеют выращивать хлеб. И вот такие результаты у нас находятся. Два последних года сотрудничаем из компании. Вносим такие препараты, как вемпел, мультикомплекс, оракул бор, оракул цинт, по такие культуры, как соя, кукуруза, подсолнечник. У фазе. Соя первых 3-3 три, три листника, кукуруза подсолнечных первых 4-6 листов. И второй повтор через 2 через недели в фазу соя перед цветением, а кукуруза подсолнечный в фазу 8-8 листов 10. Что имеем от применения такого препарата, как э, долина? Имеем, в первую очередь, улучшение качества товарного зерна, улучшение развития культуры и улучшение урожайности в пределах 10-20%. Последний пример, который я наводил всем своим друзьям и рекомендовал, и говорю вам, что соя выращена на наших площадях, была сдана всем, всем количеством на протеин продакшн завод, который находится в городе Кировограде, и была зафиксирована и самым большим протеином, 42% сухого вещества. Сегодня имеем покупателя номер один, который уже записан на покупку сои, которая выращивается на наших полях. На таких культурах, как кукуруза, подсолнечник, имеем улучшение урожая и улучшение качества зерна. Препарату Вимпел, Мутикомплекс, оракулбор, Цинт, Молибден, значит мы будем работать, будем улучшать качество своих Культур, в первую очередь, по своей сегодня видный результат. И будем сотрудничать с, и с такой компанией, как «Долина».